الفجر يرسم بالضياء على المآذن. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Что нужно говорить, когда другой человек чихает? Когда другой мусульманин чихает, как мы знаем, сунной является ему самому говорить «Альхамдулиллах», когда он чихает. А мусульманину, который находится рядом, является сунной сказать «Ярхамука Аллах», то есть «Пусть Аллах дарует тебе свою милость». Это является сунной посланника Аллаха, и в этом есть очень большие секреты и польза. Почему нужно вставать, когда заходит старший? Сказано, что сам пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалам, когда входили его сподвижники в комнату, он вставал, то есть проявляя уважение к ним. Также он вставал, когда входила его дочь Фатима. Также сказано, что посланник Аллаха, алейхиссалату вассалам, очень бережно относился к этим аспектам уважения. Если в группе один дал салам, то должен ли на него отвечать каждый из присутствующих? Как мы знаем, давать салам группе мужчин, это является сунной посланника Аллаха, алейхиссалату вассалам. Но иной раз бывает отвечать на этот салам, бывает фард, обязанность, а в другой раз бывает коллективная обязанность. То есть в каком случае бывает индивидуальная обязанность. Если я, например, дал человеку индивидуально «Ассаламу алейка» или «Ассаламу алейкум», дал салам, то для него является обязанностью ответить на мой салам. А если я подошел, например, к группе мужчин, 5 мужчин, подошел, сказал «Ассаламу алейкум», то для них ответить на этот салам является коллективной обязанностью. То есть если один из этой группы ответил на мой салам, то со всех снимается эта обязанность. Если никто не отвечает, то всем записывается грех. Можно ли ходить в мечеть, если поел лук или чеснок? Ученые ислама сказали, что если человек употребил в пищу чеснок или лук, от него исходит немного неприятный запах, для него является нежелательным входить в мечеть в таком виде, в таком состоянии. Он должен соблюсти гигиену, то есть, например, убрать этот запах силаком или зубной щеткой и так далее. Поэтому очень важно следить именно за этим аспектом. Есть ли в исламе правило, когда ты уступаешь дорогу другому? В исламе как такового правила, когда уступаешь дорогу другому человеку, нет. Но мы знаем, что издавна наши предки обучали нас, это из благого нрава, из нравственности, из культуры великих людей, это уступать дорогу старшему. То есть младший уступает дорогу старшему.